не перебивай. Сегодня мы будем играть в Schoolboy. Интересная игра, конечно же. Вот этот чел. О, у кого-то, у каких-то ютуберов, у него рубашка неправильно одета. Ладно, погнали! Кто последний, тот и лох. Ты. Ребята, ладно. Да блин, сейчас погодите. Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно. Я хочу тоже жить свободно, не жалуйся. Блин. Ребят, сейчас нам по магии станет еще в 100 раз. Вау. Как же прикольно. Идемте. Ну и! Не никай. Не икай. Ай-яй-яй. Так, наш любимый тубзик заходим. Куда ты Проверяем пинаешь, мусорку. а? Ваши дебилы. О, лампочка. Хороший прогресс. Ну, нету. А тут гвозди. О, собаки что-то. Надо сейчас проверить, что там у собаки. 1 минуту. 2 минуты. Да бей ты уже! Ой, вычерку не надо. Нужно устроить дымовую завесу. Шкафик. Да блин. Метлу в руки и пошел, Ладно, чтобы ни ребят. единой соринки не было. Сейчас, подождите. Учебник. Ребята, я не домыл тут, а у меня уже пускай домой. Да блин. Так, ребята, у нас хороший прогресс. Погнали к бате. Так, батя. Батя, привет. Батя там лежит под столом, а могу убить. Ну там 100% вот легко лежит, надо будет как-то его отвлечь. А попробуй заколкой открыть дверь. Вот это поворот. Вот же дураки. Машина, тут ключи от машины. У меня так бывало. Ой. Вот. Вот. Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Тебе нечаянно чекнул. Постой-ка, Вот. Я только тронул это, здесь кто-то был. а у меня... А, понятно. Ну, вроде все в порядке. Ну, конечно, всё в порядке. Я уж думал, мне крышка. А чё? Ну, давай крышку. Сделаем тебе крышку. Так, погнали на улицу, ребят. Во-во-во! Молодцы! Ну вот, можете же, а? Жалко-то не от этой двери. Сейчас попробуем заколкой открыть дверь. Вот тут. Иду. А я говорил. О. Много что ты говорил, бать? Много. Вот хаты. Эх. Блин. А ну стоять! О, антижир.
Пока, батя. Гад! Ой, ребята, я напугался. Мелкий паршивец. Успокоились. Да кому я там нужен? Как хорошо. Так, пойду полью цветы. Угу. Без правда, ребята, я напугался. Ай! Ай! Ах ты паразит! Ах ты подлец! Куда делся? Ужас! Хочешь? Ребята, ради вас готов. Выйду. Да блин, опять. Ребят. Да блин. Наконец-то. Ты заранее пусть будешь открытый. Тебе страшно, что там. Его открытый. Сейчас мы будем выбегать. Одну Эй, минуту! ты уже! Ой-ой-ой, ребята. Давай, вперед из песни, да чтобы пол блестел! Ребята, напугался. Че, погодите, ребят, Я еще зайду проведать тебя. не проведешь. Так, ребята, нам нужно найти, где же этот ключ. И еще раз надо маму заманить на улицу. Ну, батарея. Быстро мне вообще не нужна.
Меня там не было. Меня тут не было. Наверное. Это кто говорит? Напишите в комментариях. Тут, конечно, комментарии будут работать. Ну, что тут лежит-то? Что там валяется? Ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Что такое? От меня что-то есть. Ну, понятно уже. Стопа. Да тут где? Сейчас тут можно увидеть, что там будет. Что-то розовое там. Слабители, батя. Батю сразу отомстим. Все равно я не умею даже. Я не умею открывать эти ворота. Так. Мне же последняя попытка, точно. Как зайти мне домой потихоньку? Мам придет. Да, мам пошел. Да бей ты уже! Из полисадника в бочку. Сейчас А ты куда делся? Отгадай. Как раз. Только успеваю заводить. Почему уже кончается? Нет, не закончился еще цель. Давай, где прячешься? Не признаю. Уже храпит. Стоять! Сколько можно Он же спал. повторять? Ладно, ребят. Пока.